Men O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi matbuot kotibi Asqar Xo'jayev bo'ldiman. Shahrisabz shahrida 6-10 sentyabr kunlari o'tkaziladigan xalqaro maqom san'ati anjumaniga tayyorgarlik borasida so'z yuritiladi va bu masala yuzasidan fikr almashiladi. Chunki bevosita sizlar ijtimoiy tarmoqlarda ommaviy axborot vositalari vakillari televizyon orqali, ijtimoiy tarmoqlar orqali sizlar bizlarning ham qanotimiz, ham qo'limiz, ham ko'zimiz, ham butun vujudimiz desak, vujudimizsizlar. Chunki sizlarsiz biz hech qayerga o'zimizni targ'ibotimizni amalga oshira olmaymiz. Bu yil o'zi ilk marotaba O'zbekiston Respublikasi prezidentining Shavkat Mirziyoyevning tashabbusi bilan tashkil etilayotgan xalqaro maqom san'ati forumi ilk bora tashkil etilyapti. Bunday miqyosda hali bu anjuman bo'lmagan, chunki bu ilk bor marotaba tashkil etilyapti. Shukurov Sobir Sayfiyevich, O'zbekiston matbuot va axborot agentligi bosh direktori o'rinbosariga kirish so'zini navbatini beraman va bulardan bevosita qanday ishlar amalga oshirilayotganini ham eshitib o'tasizlar. Maqomforum.uz rasmiy sayti hamda Telegramda alohida kanal tashkil etildi va barcha jurnalistlarimiz mana shu guruhga a'zo bo'lib, bu yerdan kerakli bo'lgan ma'lumotlarni olishlari mumkin bo'ladi. Chiqadi 23 avgustga qadar barcha tashkilotlardan akkreditatsiya uchun jurnalistlarni ro'yxatini taqdim etishini so'radik. Hurmatli prezidentimizning tashabbuslari bilan joriy etilgani bo'lgani uchun va davlat rahbarining o'zlari bu narsani moliyalashtiryaptilar. Buni bo'lmak davlat budjet tomonidan moliyalashtirildi. O'zimizdan o'zimizdan ko'p qatnash haqida hech narsa ma'lumot yo'qmi? Yo'q, bu noqadar yo'ldoshim.
Республикамызда иң таныклы режиссерлардан бары, айна шу мақам юнәлшілігі ансамбльдарды таңдап алыптылар. Айна ұшы сахнада өзіні істедадыны көрсетіш үшін шу ансамбльдардың сәрәләш босқычылары болыпты. Ең оңи дәрежедегі етарлығын көрсетіп алышыңыз керек. Шу мәселеде қайтта болады ма, Махмұтжан аға? Қоядан беріп, хамба білген гәп тәкірлейді. Saflarınızda gözden açıldan duygan man var. Hammalarınızdan kurtuluk yaşak duygan. Prezidentimizde otasiga rahman, Özbekimizde, halkımızda, milletimizde kürsetedigen makam hakkıda kayboluyor. Hazır siz takitle geldiğinizde, yakın yıllarda makam köpçülükte yoldan çıkıp yetişmek istiyor. Aynısı yaşlarımızda. Prezidentimiz can kuydurup, yaz dedi muhburla gel. İki yıl böyle. Kaysı muhbur yazdı. Tank mı? Feliton mu? Yazmadı. Ta kitabxonlik haqida qayg'uryapti prezidentimiz, otasiga rahmat, umrini bersin. O'shandan keyin kim yangi kitob olib o'qidi? Hozir iltimos qilardim, taklifingizni bersangiz, chunki juda ham ko'p savollar bor, biz javob bermay o'sha mana kech qolishyapti. Sizlarga iltimos, bu matbuot blogistik insonlar o'zlaringizga ma'lum gap so'zlar bo'yicha bahs qilayotganlaringizdan keyin hamma chiqib ketdi. Agar hozir men taqdimni aytmasam, mana mana bu kim chiqib ketadi? Sizni aytmayapman. Hatto mutaxassislarni gapirtirmayapsizlar ham? Sizlarda anjumanlaringizda qatnashdinglar, tamom va salom. Yo'qdan oxirigacha halollik bo'lsin. Xuddi shart taronalardagidek. Lekin mana hozir bolachalarni maqom aytdirdim. Ertaga Xudo saqlasin. Agar ularni katta sahnaga mana bu zamonaqa bolachalar ham bor deb chiqarsak, sharmanda bo'lamiz. Dunyoga sharmanda bo'lamiz. Holbuki bular ishonchlarimiz. Ishontirib, uyidor qilib olib keldik. Эльмира Фатулина, телеканал «Триёбуйра». Вы знаете, почему это возникает? Потому что это наболело у людей. Да, и да, это да. Должно было быть еще раньше обсуждаться вот эти вопросы. Поэтому мне не удивительно, что есть такие предложения и есть такие вопросы. Это не лектория, это все правильно. Но раз вы в программе обозначили пресс-кофе, у вас не получилось это пресс-кофе. Потому что ни один журналист не будет сейчас, все ушли. Вот журналисты основных изданий ушли. Первое, это я как журналист вам говорю, чтобы уважали наше время. Вы на полчаса позже начали, как и прошлую пресс-конференцию. Поэтому, чтобы не случилось, это также и на Шахрисяксе, на пресс-конференции. Если мы будем соблюдать регламент, будем пунктуальны, уважать друг друга, там у замминистра дела, у нас тоже дела, мы тоже люди заняты. Но если мы научимся уважать друг друга, тогда у нас все получится. У меня вопрос другой. Это я от имени журналистов, потому что журналистами всегда обходятся, знаете, как с обслуживающим персоналом. Мы никому не должны обслуживать. Да. Мы за свою страну, за свой телеканал, за свой Узбекистан и за своих телезрителей. Поэтому взаимно должны уважать. Первое, это по поводу пресс-кофе. Вы заявили, я думаю, будет формат пресс-кофе. Нет, пресс-кофе все ушли. Потом у вас на экране появилось постановление президента с ошибками написано. Посмотрите, вот пусть вернут. Это тоже недопустимо. Смотрите, постановление президента, Саша, как так можно? Это, вы посмотрите, как слово «постановление президента» написано. Первое. Теперь по уже возвращаясь к Макому. Лично, вот постановление, это что такое? А, буквы поменялись? Нет, постановление, да. Это такой смысл вообще здесь? Уберите это. Шарзот, уберите это. Что вы поставили? Убери. Ничего страшного, давайте... Вообще у нас в понедельник должно было быть, но фестиваль за то, что ансамбль 18 числа все выезжают в Шахрисабз, а в Шахрисабз мы всех вас туда повезти не сможем,
Из-за этого мы организовали, буквально это вечером было ясно, чтобы мы сегодня, и поэтому письма были разосланы вечером только вам. Но так со всеми фестивалями, не только с Маком, так со всеми фестивалями происходит. Поэтому должна быть у вас четкая регламентация со всеми. И Шар-Таранул, я с первого фестиваля Шар-Таранула участвую. Я, несмотря на то, что я делаю передачу на русском языке, я хочу донести до зрителя русскоязычного, что такое искусство Макома. Это дворцовое пение, может быть. Оно намного шире. Вот это моя задача. Теперь была информация о том, что строится у нас центр Макома в виде тамбура. Я думала, что сегодня вы как-то об этом расскажете, не рассказали. Ладно, сама добуду информацию. Я по фестивалю. 162 исполнителя из 29 стран. 3 дня будет фестиваль. 5 дней он заявлен. Открытие с президентом, там не будет конкурса. На закрытии тоже не будет конкурса. 3 дня по 30 минут 29 стран. Когда вы успеете это прослушать? Нет, это не он. 30, вы подумайте, 29 стран по 30 минут. Я один. И будет вот так. Можно я конкретно вам скажу? Это 29 стран, они заявили. Но мы выбрали оттуда только 22 или 24, по-моему, да? Хорошо, 24 страны. Нет, у меня уже 30 стран. Нет. Если Маком не будет играть, он не будет выступать на это. А зачем тогда мы деньги тратим на еду и на эти государства? Маком, 30 минут они должны играть Маком. Ну, как бы это по 8 часов в день. Если 30 стран, если вы говорите, вот 30 минут, считайте, 5 минут уходит со сцены, это уже... 24 разделите на 3 дня. 8 часов. По 8, да? Но по 4 часа. Можно я ответить? Какое жюри будет слушать 8 часов? Ну, до 30 минут, сказали. До 30 минут. Извините, вы просто не дали мне договорить, вам было неинтересно, я замолчала. Но всю ясность я вам расскажу. Да, Маком сложный жанр. Маком не легкий, не короткий, это не увеселительные песенки. Действительно, Элечка, вы правы, что на каждое государство так было заявлено профессионалами, что выразить можно музыку той страны, но не менее, чем за полчаса. Да, сначала 20 минут было, 20 минут уже не прошло, поставили. Каждый день 10 команд. 10 команд, сами считайте, это 5 часов работы. 5 часов работы. Но есть государства, которые облегчат работу жюри, это я в кавычках говорю, у которых не полчаса программа будет. Не полчаса, иногда может чуть меньше. Но раз мы сказали А, должны сказать и Б. И действительно, ради этого мы начинаем конкурсную программу в 6 часов вечера, чтобы до 12 все это закончилось. А концерт обслуживания Ахале, гости, туристы, они в 7 часов вечера начинают. Из-за того, что вот проявили интерес. Дорогие господа журналисты, проявили. Мы оплачиваем все от выхода со своего домового крыльца до входа обратно туда. Все это деньги Узбекистана. И из этого балаган устраивать же не будем. Пусть Маком звучит, да, это сложно. И на восприятии сложно, я категорически с вами согласна. Но это надо провести в той форме, в том формате и в том надлежащем отношении к этому жанру, как Маком. Поэтому, да, жюри будет очень сложно. А в таком случае можно узнать имена 7 членов жюри? Потому что это же должно быть профессионально. Я могу вам назвать страны. Нет, ну мы знаем этих людей. Просто вы пригласили из Индонезии, который был наш автор Аналары, но он же в Макоме разбирается. У нас, да, если пошло на то, есть и спикер Лондонского университета, интересующийся Макомами. Почему мы об этом не говорим? Это подлежит строгому обсуждению и установлению со стороны специалистов. Поэтому, Элечка, пока фамилии сказать не можем, но большинство из них, из тех стран, которые носят жанр Макомота как национальное достояние. В качестве предложения приглашайте тех, кто интересуется Макомом.
они просто даны шпалиш, как говорили, чтобы в зрительном зале сидели люди, которые любят это искусство. Половина будут туристы, специально купившие туры ради этого мероприятия. Вот это меня, как бы автора программы «Все о туризме», интересует. Какая туристическая программа включена в фестиваль «Маком»? Там у нас есть фамилия, я наизусть не могу сейчас ответить на этот вопрос. То есть, да, министерство ушло, в общем, у нас осталось раз-два-три. Нет, она не ушла, она вышла. Вышла. У меня вопрос, тогда вы как директор центра МАКУМа, может, передать эти ссылки, я возвращаюсь к этому. Так и не услышала, кто Узбекистан будет представлять. Нет, еще неизвестно, ничего не знаю. Братья Дамир. Выбрали еще из 20 должны выбирать. У меня сложилось впечатление, что мы как-то гонимся за количеством стран. Вот 72 страны, 7 стран. У меня так осталось, потому что я как-то все не понимаю. Мы хотим удивить мир. А мне кажется, мы самое главное донести, что Узбекистан, вот это искусство Макома, вот как вы сказали, это жемчужина. Вот это, наверное, я не специалист, я просто любитель Макома. Я его служу. Эльмира Камна, вы знаете что? Вот эти страны, которые вот кроме этого мне приходят, они все в основном макомисты. Тоже живут в других странах, они хотят это увидеть тоже. Вы еще думаете, вот эти 70 стран, там же у нас есть пресс-конференция, которая будет научная. Научная конференция. Да. Поэтому из-за этого стран больше. И больше всего, Элечка, и слава Богу, интересующихся журналистов очень много. Хотят посмотреть. BBC, Евроньюз, телеканал. Да, хотят посмотреть. Но я скажу, маленькая ремарочка, Элечка. Дело в том, что как никому, но именно вам известно, когда спрашивают за границей, ты откуда? Из Узбекистана. Пакистан? Вот так вот это есть. Сейчас уже так не это для того, чтобы Узбекистан узнали как можно больше. Это первые шаги. А потом будут сплошные специалисты, которые будут отвечать тем действительно искренним чаяниям, которые вы хотите видеть. Эльмира Абрамовна Джон. Спасибо, спасибо большое, спасибо. Там отзывы вечные, что журналисты. Вот эту форму у вас должна быть.